Главный по окнам Тольятти на связи. Это Олег. Всем отличного дня. Продолжаем работать на очередном адресе. Комсомольский район, Ульяновка. Балкон вчера демонтировали, все ободрали. Выставили парапет в уровень, да, но здесь видно вот перепад такой достаточно серьезный. Брус 50×70, снизу обрешетка. Вот, будем сейчас наружный профлист устанавливать высотой 125 сантиметров.